Крестовина от бака стиральной машинки. Вот такая вот она, грязная вся. Здесь вот такие вот всякие наросты. Вот я ее один луч смог открутить болт из нержавейки, а эти вот пришлось болгаркой обрезать, только ради того, чтобы снять. Крепилось только вот болт, 3 болта. Нигде здесь ничего не прикручено. Здесь вот видите, ни местов сварки, ничего. Это грязь, это вот это все, вся кака, которая в баке стиральной машинки. Это не сварка. Вот в таком состоянии.